Добрый день. Мы семейная пара Андрея и Валентина. Начинаем угловой камин в сельском поселении Караульное Камызякского района Астраханской области. Используемые материалы: кирпич красный рядовой волгоградский, это на тело печи пойдет, внутри где не видно. Кирпич облицовочный керамический лицевой полнотелый кирово-чепецкий, цвет лотос. Чудесным образом удалось в Астрахани найти два поддона кирпича кирово-чепецкого цвета лотос. Рублей на 20 дешевле, чем сейчас его продают в Москве. Видимо, стоял с прошлого года и ждал нас. Краска черная термостойкая аэрозоль, скотч малярный. Дверца прочистная рубцовская, дверца поддувальная ДП-2А рубцовская, каменная дверь стальная Бранденбург, размеры 680 на 515, производство Екатеринбург, Уральский завод печного оборудования. Нержавейку удалось найти вот такой вот лист и базальтовый картон с фольгой и без фольги. Нержавейка пойдет на то, чтобы сделать тоннель для каминной двери. Значит, вид сверху камина, вот такая схема. Это вид сверху камина. В середине топка. По краям будут банкетки и колпаковая система дымоходов. Значит, будет угловой камин с внешним видом камина и с внутренним содержанием отопительной печи. Можно как угодно назвать: или камин, или каминопечь, или что-то еще. Кирпич облицовочный щелевой ЛСР, вот такого белого цвета, пойдет на трубу выше крыши. Будет как раз он под цвет отделки будущей беседки. Кирпич шамотный ШБ8 воронежский. Вот это вот наша ванночка, в которой вымачиваем кирпичи, который пилить. Смесь складочная, терракот на основе белой глины. Второй ряд это цоколь. Первый ряд будет ниже уровня пола, второй ряд сплошной цоколь, и на третьем ряду вот уже начало есть, ставятся прочистные дверцы, в середине будет поддувальная дверь, на третьем ряду будет формироваться дымоходы и поддувало. Третий ряд. На третьем ряду установим прочистные дверцы с одной банкетки, с другой банкетки, и поддувальную дверь заложим одним рядом кирпича. Значит, сформировался подвал под размер колосников 250 на 300.
И сформировались колпаковые дымоходы. Вот это вот прочесная дверца. Она идет насквозь вдоль стены с одной стороны и с другой стороны. Таким образом можно будет прочистить этот дымоход горизонтальный. А вот здесь вот поддувало в середине, а по краям приходится спиливать кирпич для того, чтобы был единый дымоход. Вот этот вот кирпич вот спилен под углом 45 градусов, потому как камин угловой, для того, чтобы вот это вот расстояние было единым дымоходом, соединяющим весь колпак по периметру. Соединяется дымоход. Дальше, выше, на следующих рядах, на этом месте будет футировка топки. 4-й ряд. Продолжение. Поддувало. Угол формируется срезанный у банкетки. Продолжение дымоходов. Здесь тоже угол банкетки срезанный. 5-й ряд. На 5-м ряду перекрытие прочесных дверок, формирование уголка. На 5-м ряду перекрытие поддувальной дверцы и положим уголок для будущего перекрытия столешниц. С левой стороны перекрытие и уголок. И продолжаются колпаковые дымоходы. 6-й ряд. На 6-м ряду перекрытие банкеток. Вот, собственно, банкетки вот таким образом сформировались. И сверху еще ляжет каменная столешница. Так вот, перекрытие поддувало. С левой стороны банкетка сформировалась. И формирование топки. Вот. С левой стороны перекрыл уголком дымоход и выложил кирпичи. С правой стороны пока еще не перекрывал, для того, чтобы снизу дымоход был повыше, чтобы лучше работала колпаковая система дымоходов. Ну и поддувало. 7-й ряд. На 7-м ряду идет сужение под каменную топку. Значит, на 6-м ряду закончились банкетки. С правой стороны, с левой стороны. Здесь сверху будет лежать каменная столешница, если так можно выразиться, на банкетках. А здесь пошло сужение под каменную топку. Размер камина сужается. Здесь у нас сухой шов по всей длине пока, для того, чтобы залезла нержавейка, тоннель для каминной двери. Ну, сформировались сквозняки и сформировалась будущая каминная топка. И дымоходы сформировались, которые идут по периметру каменной топки. Вот с правой стороны
с левой стороны и сзади. На следующем ряду буду формировать вертикальный дымоход. 8-й ряд. На 7-м ряду встала каменная дверь. Закрепил на 8-м ряду вот такими гвоздями на 150. Вот паз в кирпиче. Вот сам гвоздь с двух сторон. Кроме того, дверца обернута нержавейкой. Сделан тоннель из нержавейки. Зафиксирован и обернута базальтовым картоном. В данном случае сантиметровый картон. То, что удалось найти в Астрахани. Начал формироваться угол вот так спиленный. И сформировалась топка. Вот такого размера топка будет у данного камина. Ну и идут колпаковые дымоходы. В данном случае разделенные на 3 сегмента. Топка упирается в стены. Там еще сзади проложен следующий ряд. Проложил до того, как поставил каминную дверь. Очень неудобно угловые камины в угол класть. Тянешься туда, длины рук не хватает. 9-й ряд. Продолжение предыдущего. Продолжает формироваться спиленный уголок. С одной стороны, с другой стороны. Продолжает формироваться топка шамотным Ш8. И продолжаются колпаковые дымоходы. 3 сегмента. 10-й ряд. Продолжение предыдущего. Подрастает угол. Подрастает топка. С другой стороны уголок подрастает. И колпаковые дымоходы точно так же разделенные на 3 уголка. 13-й ряд. Со съемкой подзадержался. Дело в том, что ребята работают, делают беседку, шумно, суетно, и не всегда есть возможность снять порядовку как положено. Значит, 13-й ряд. Вот этот у нас 13-й ряд. На нем крепим каминную дверь. Каминную дверь. Вот гвоздь на 150. Здесь в кирпиче пропилен паз. Крепится дверь. С другой стороны точно так же. Вот гвоздь на 150. Паз и крепится рама двери. Таким образом крепление получается надежное и съемное. Этот гвоздь можно вытащить и вынуть раму двери. Значит, остальное на 13 ряду без изменений. Продолжение колпаковых дымоходов и продолжение топки. 14 ряд. На 14 ряду идет перекрытие дверной рамы. Перекрытие. Первый с этой стороны кирпич кладу на раму двери, с этой стороны ставлю уголок. Уголок подпиливаю по размеру. Вот кусок кирпича выпилен для того, чтобы уголок встал. С этой стороны тоже там паз выпилен. Таким образом этот край кирпичей лежит на уголке. И второй ряд кирпичей тоже кладу уголок на этот вот задний уголок. Вот таким образом нержавейка под него заходит. Спереди уголок изнутри. И таким образом этот ряд кирпича тоже будет лежать на 2 уголках. Вот один кирпич уже положен. Второй ряд кирпичей кладу для того, чтобы отсечь нагревание на лицевых кирпичей, снять тепловую нагрузку с них. Иначе очень сильно над дверью нагреваются кирпичи и идет растрескивание швов. И когда второй ряд будет отсекать температурную нагрузку,
И таким образом лицевые кирпичи будут меньше греться и меньше растрескиваться швы. 15 ряд. На 15 ряду заканчивается формирование угла. Таким образом уголок заканчивается. С другой стороны тоже уголок заканчивается. На 15 ряду продолжается второй ряд кирпичей, перекрытия над топкой, и формируется на 15 ряду дымоход вертикальный. Вот у нас тут пока еще вот это вот не заложено, надо заложить. Формируется дымоход вертикальный, поскольку камин будет сужаться, и нам нужно сформировать вертикальный дымоход. Вот таким образом. Топка, кладка закончилась, но тут вот еще сейчас будет еще один напуск, поскольку требуется. 16 ряд формирования столешницы. Значит, угол у нас на 15 ряду завершился, и пошел вынос 4 сантиметра под столешницу. И срезан угол 3 сантиметра. Вот такое формирование столешницы. Здесь формирование вертикального дымохода. Там дальше идут колпаковые дымоходы. И там вот тоже треугольничек, колпаковые дымоходы. Еще одно сужение. Перекрытие каменной топки для того, чтобы выше стена пошла толщиной в кирпич. 18 ряд. Сужение камина. Значит, на 17 ряду закончили каминную понку. Вот у нас кирпич, второй ряд кирпичей. Выпуск на 2 сантиметра. Завершение каминной понки. Значит, здесь еще по плану будет столешница, искусственный камень под белый мрамор. Заказчице нужен белый цвет, приближенный к цвету отделки беседки. А здесь планируется фрезовая доска, орнамент. И тоже из камня. Ну, не знаю, смогут ли изготовить в мастерской вот этот вот орнамент и приклеить сюда. Значит, это 17 ряд завершения каменной понки. 18 ряд сужения, дальнейшее камина и формирование стены. Значит, здесь у нас второй ряд кирпича, поскольку с целью отсечь тепловую нагрузку с наружного ряда кирпича. Заказчица решила, что телевизор должен висеть на камине. Но добро бы, если бы был просто камин. У нас каминопечь, потому как заказчику требуется, чтобы нагревался камин как печь, работал в режиме печи. А заказчице требуется, чтобы висел телевизор. Две не очень совместимые задачи. Ну, попытаемся решить их с помощью прокладки вот этого ряда кирпича. Таким образом и нагреваться будет. Ну и надеюсь, эта стена не будет перегреваться. Значит, вертикальный дымоход формируется, продолжает расширяться. Вертикальный дымоход и идет вот такими ступеньками, поскольку камин сужается, а там вот ниже топка каминная, никак невозможно было сразу сделать широко. И вот так ступеньками расширяется вертикальный дымоход. Ну, проход достаточный, дым пойдет нормально.
Дальше видно выход из каминной топки. Ну и, в общем-то, все это компак. Все вот это вот компак. А здесь вертикальный дымоход. 23 ряд. Продолжение колпаковых дымоходов и продолжение вертикального дымохода. Значит, вот у нас идет компак. Компак, видна топка. До самой глубины видны дымоходы компака. Вот у нас идет вертикальный дымоход. Вертикальный дымоход, там вот ступеньками расширяется под задвижку. Значит, здесь у нас второй ряд кирпичей для того, чтобы отсечь температурную нагрузку с первого ряда кирпичей, поскольку на этой плоскости камина будет висеть телевизор. Задвижки будут одна с этой стороны, основная для колпакового дымохода, и одна с этой стороны будет задвижка напрямую для работы камина напрямую. 26 ряд. Продолжение дымоходов. Внутренняя стена из красного кирпича. С одной стороны срез под задвижку. Задвижка широкая и должна помещаться близко к стене. Вот такой срез, чтобы сажа ссыпалась. И с другой стороны под задвижку срез. Ну и вертикальный дымоход. Сеточку прокладываю на каждом ряду, в том числе по периметру, и под дымоходы тоже сеточку прокладываю. 27 ряд. Продолжаются дымоходы. На 27 ряду вот такая узкая полоса, потому что формирование под задвижку дымохода. С левой стороны также сужение. Здесь кирпич под скос, чтобы сажа ссыпалась. Это тоже будет задвижка, формирование под задвижку. И положил уголок для перекрытия, чтобы перекрыть кирпичом и положить задвижки на следующем ряду. 28 ряд. Перекрытие под задвижки. Вот с левой стороны проем под задвижку. Поворотная ЗВ2. ЗВП2. И с правой стороны. Значит, с правой стороны у нас будет основная задвижка перекрывать дымоходы. С левой стороны задвижка напрямую открывать камин. 29 ряд. Установка задвижек и обкладка их кирпичом. Вот таким образом стала задвижка одна. Там вторая задвижка. И заложена первым рядом кирпича. Задвижка поворотная. ЗВП2. 30 ряд. Значит, ставим на 30 ряду зачистные дверцы. Вот так вот они стоят. Пришлось ставить прямо вплотную к пятачку задвижки. Другого выхода нет. Этот кирпич пришлось запилить на 10 сантиметров. Прочистная дверца для того, чтобы прочищать вот этот горизонтальный дымоход. Горизонтальный дымоход, в том дальнем углу пойдет труба.
Значит, здесь с левой стороны также прочистная дверца, чтобы прочищать тут весь этот горизонтальный дымоход, от которого уже пойдет труба. 31 ряд. Продолжение предыдущего. Вот, положил еще рядок. Прочистные дверцы сравнялись с кирпичом. С левой стороны то же самое. И здесь у нас горизонтальный дымоход. Из задвижек дым пойдет под трубу. С левой стороны задвижка напрямую для камина. С правой стороны задвижка основная для колпаковых дымоходов. 2 ряда кирпича спереди, потому что на передней плоскости камина будет телевизор. 31 ряд. Укладка уголка под перекрытие. Вот в углу пойдет труба, а все остальное будет перекрыто. Таким образом будет 3 ряда перекрытия, плюс арматура, плюс базальтовый картон с фольгой. Ну вот так до самых балок. До самых балок. 35 ряд. 35 ряд это завершение камина. Это вот этот 35 ряд завершение камина. Значит, 35, 34, 33 и 32 это ряды сплошного перекрытия. Идет сплошное перекрытие после уголка. И за этими рядами уже балки потолочные. Базальтовый картон там проложен, сфольгированный. Значит, на 32 ряду завершение угла. Ну и карниз. 3 ряда карниза, но дело в том, что тут потолок где-то вот ляжет примерно вот таким образом, как карандаш стоит. Вот, а дальше идет труба. Труба у нас кирпичная. Труба кирпичная из облицовочного, щелевого. Ну, в данном случае такой вот он светло-бежевый, черепашка. Под цвет отделки беседки. Вот такая труба, зонтик. Здесь воротник. Здесь ребята крышу делают. Вот так. Завершение камина, подготовка к первой топке. Угловой камин. Село Караульное. Камызятского района, Астраханской области. Первая топка. Камин, внешний вид камина и внутренние функции печи. В данном случае горит на правой задвижке, которая перекрывает все дымоходы. Иными словами, в данном случае нагревается от поддувалой до самого верха в режиме печи. Правая дымоходы перекрывает, а левая напрямую. Вот если сейчас левую закрыть, то пламя сразу должно уменьшиться. Вот сейчас я ее закрываю. Вот уже. Это уже на тепло работает. Да, уже пошла. Греться будет от уровня поддувала. От уровня поддувала и дальше. Да, прикольно, да? Ну, конечно, сейчас ей тяжеловато, ну, по всем дымоходам. Ну, там сырость, сколько мы кирпич вымачивали, раствор сырой, там он пар тяжелый и пар забивает.
Не, все равно, смотри. Ну, все равно горит нормально. нормально. Так, нормально. Горение нормальное. Так что работать будет. Да, прикольно.